Добрый день, всем привет. С вами Сергей Задумов и Евгений Эдуардович Михайлов. Это программа День ТВ, прямой эфир. Сегодня мы хотим поговорить на тему 2 мая. Я думаю, каждый русский человек знает, что события в Одессе для него важны. Не забудем, не простим это дело никогда. По фактуре там до сих пор, конечно, точности нету никакой. Но официально там якобы 48 человек погибло вместе с учетом погибших на Греческой столкновениях. Неофициально разные цифры называют. Например, Азаров, бывший премьер правительства украинского, он не свою цифру, но он назвал около 400 человек. Может быть там 100, может 200, трудно сказать. В любом случае это значительное число. И уже одно это то, что до сих пор нет четкости, говорит о всей ситуации. Но там же еще хуже. Они посадили, единственные люди, которые были арестованы по этому делу, это сами пострадавшие. Там, это понятно, это расправа продолжается. Здесь надо следующие моменты обозначить. Первое, что все-таки такой водораздел, когда русские уже они по-другому посмотрели на всю ситуацию на Украине. И вообще на украинцев посмотрели. Это помните такой фильм «Вий» был по книге Гоголя? Примерно в такой же ситуации, оказались украинцы после 2 мая. То есть русские их увидели. Что, слушайте, мы, в общем-то, их совершенно за других людей считали. И русские увидели, что это не те люди, то есть они другие, не такие, как мы думали раньше. В том числе для меня лично это большое значение эти события имели, потому что именно после этого я уже принял решение поехать в Донецк. Это очень многие так сделали. Это первый момент. То есть, конечно, русские стали как к украинцам относиться совершенно по-другому, чем раньше, гораздо хуже. А русские вообще такой народ достаточно жестокий. И украинцам тут вся, эпопея, перемога, как они считают до сих пор, она им уже в принципе, довольно дорого обошлась. А впереди расплата. То есть они... Не забудем, не простим. Да, они будут десятки лет, сотни лет мучиться с этой историей. Потому что это информационный век. Раньше много всякого бывало. Это уходило куда-то в тину, в какие-то книжки, отчеты, которые мало кто видел. А так тут весь народ он увидел и составил мнение, которое очень трудно изменить потом будет. Да и потом, что менять, пока, особых оснований менять его нету. И русских в основном даже поразило, помимо самой жестокости, бессмысленности этой расправы, это казнь фактически была людей, безоружных в основном. Я не беру столкновение на Греческой, 6 человек всего погибло. Это обычные такие, столкновения, массовые беспорядки, то на Куликовом поле, около Дома профсоюзов, это реально была казнь, заранее спланированная. И любой человек, который желает разобраться в этой истории, сейчас интернет позволяет это сделать достаточно просто. Но они врали с первой минуты. Они с первой минуты говорили, что те сами себя подожгли. Хотя было видно, как они бросали бутылки, как они добивали тех, кто выбрасывался. Да, там все еще хуже. Во-первых, есть видео, где они внутри здания орудуют. Какие бутылки. То есть это все было, конечно. Они туда зашли, там, действовали внутри. Потом еще и пожар случился. То есть там, конечно, это такое очень это было негативно в России воспринято. Но еще более негативно была воспринята реакция украинского общества на эти события. Да, когда они начали про Колорадо говорить. Да, то есть то, что это была такая акция устрашения, казнь русских активистов, безоружных, кстати. Это еще понять как-то можно, да, идет борьба, война какая-то начинается гражданская, люди могут иногда даже, в общем-то, спланировать один масштаб, а он может по ходу дела вырасти, трудно сказать, планировали они столько жертв, может быть, они думали ограничиться 2-3 десятками, а по жизни получилось больше, люди вошли в раж, и, соответственно, могло погибнуть больше, чем изначально думали, да. Может быть такое, может, почему нет. Реакция общества на это все украинского, она, конечно, людей в России поразила.
То есть люди там неприкрыто радовались, что убивают их соотечественников, потому что одесситы, там, русские, там, или там, значит, еще украинцы там те же самые. Просто других взглядов. Чего радоваться-то? То есть непонятно, чему радовались. Если бы был какой-то бой, там, да, в принципе, там врагов там побили. Как вот помните, сбили наши, значит, под Луганском самолет в аэропорту с десантниками. Там погибло что-то человек 40 десантников. В России, конечно, этому радовались, да, в общем, здорово, как бы, вражеский самолет подбит, но такого вот глумления, что там, значит, поиздеваться над десантниками погибшими, да, то, что вот там какие-то шашлычки, там еще что-то такие. Почитайте отклики на форумах, на всяких там сайтах того времени. Такого же ничего в России не было. На Украине, как бы, значит, там просто такой шквал, там глумление был над, в общем-то, безоружными людьми, которые, в принципе, ничего особо такого и не делали, так если разобраться. А что, какие к ним претензии? Они хотели там федерализации, там, статуса русского языка. Там часть из них хотела, значит, чтобы Одесса была в составе России. И дальше что? Что из-за этого теперь убивать их там, да, и, там, с какой-то чудовищной жестокостью. Это бред. Тогда можно сказать, а тогда чего-то надо, значит, русским надо было в 91 году так в Киеве сделать, да? Взять там 2000 человек убить. И все, потом порадоваться, отметить это дело шампанским. Но это не в нашем национальном характере. Я и говорю про это, что выяснилось, что люди они какие-то не такие, как мы. Значит, никакого такого, значит, вот глумления, даже вот украинцы там погибают, скажем, на Донбассе, да? Мы к ним относимся плохо. Они пришли, в общем-то, убивать русских людей на Донбасс. Брать и глумиться над ними, как-то так это, не знаю, есть, конечно, и такие тоже есть люди, да, которые могут так что-то сказать, но это не массово. Массово, да, там, жалко, там, да, люди погибли, зачем? Бессмысленная гибель, сами воюют против собственных интересов. Тех же русских там из Харькова, там, или из Днепропетровска, значит, загнали, или там они их уговорили, они сами поехали, значит, воевать Донбасс для того, чтобы потом им же самим мешали по-русски говорить, да? Значит, для того, чтобы разорить эту несчастную Украину, потому что без России Украина, она не может нормально существовать. То есть это часть единого хозяйственного механизма. Уже первый этап разрыва с 1991 года привел к резкому падению. В принципе, и у нас тоже, по нам тоже это ударило, и очень сильно ударило. Но по Украине-то еще сильнее ударило. Если бы не российские дотации постоянно чудовищные, которые от нас отбирали деньги, а туда, значит, пересылали, то там был бы вообще развал. Значит, даже то, что случилось, тоже как бы по каждому украинцу фактически ударило. Не считая там нескольких сотен каких-то там людей, которые на этом заработали. Основная масса-то потеряла, поэтому чему там радоваться, непонятно. И, значит, ехать убивать русских в Донбассе, чтобы, значит, дальше все это продолжалось, это какой-то абсурд. Тем не менее, люди едут там, и как бы все это продолжается, и конца края не видно. Еще есть очень важный момент. В принципе, первые эпизоды гражданской войны начались еще во время Евромайдана, да, когда начали убивать, собственно, своих же этих беркутовцев, они там глаза вырывать какие-то такие там были, да. Это, тут уже такой более массовый, то есть одновременно взяли, убили десятки людей. Да, это вся эта, значит, жестокость, ставка на жестокость, она там постоянно. Главное, они отказываются воспринимать, что это гражданская война. Про Евромайдан они говорили, что это все путинские, значит, какие-то ОМОНовцы, которые туда приехали, спецназовцы. Про Одессу они говорят, что там не было ни одного, сначала говорили, что там не было ни одного украинского гражданина, сейчас уже выяснилось, что это, естественно, не так. Но они все равно говорят, что и гражданской войны на Донбассе тоже нет, это типа все приехали русские, это все бред, они сами прекрасно понимают, что это глупость, как бы, да. Людям из телевизора говорят, люди склонны повторять то, что говорят по телевизору. Тем более там все идет в одну. Значит... Но они не признают, что это гражданская война, что они сами себя убивают, они до сих пор, 3 года прошло, они не могут это признать. Потому что идет массированная пропаганда, прежде всего по телевидению. И она идет, все там каналы говорят одно и то же примерно.
Значит, поэтому это очень сильно влияет. Ну, сейчас же время не телевидения, сейчас время интернета. И есть же данные о том, что буквально страна еще была тогда в 2014 году разделена на восточные регионы и на западные регионы. В интернете тоже стараются, и, в общем-то, есть методики. То есть они не признают половину своей страны, что те дееспособные граждане. Нет, ну они не про половину там речь идет. Значит, речь идет о Донбассе и о Крыме. Значит, они их выделяют как бы так локально, говорят, что вот Одесса это хорошо, там Харьков, там, значит, Кацапов там, значит, с Кацапами справились. Ну, вот, да, на Донбассе не получилось. Ну, ничего, там с помощью, значит, Европы, там, Запада, в конце концов справимся. Ну, очередная глупость. Но они же выделяют, что вот есть галицийцы, да, вот это уже хорошо. А если он еще и униат, то это вот идеальный украинец, это да? они так не говорят. Это просто... Сведомый. Нет, значит, ну, прямо они так не говорят. Это просто, ну, по жизни так получается. Что да, конечно, если так вот копнуть поглубже, то настоящие украинцы живут там во Львове и вокруг. А все остальные такие, значит, не совсем настоящие. Из них нужно еще там выстругивать настоящих украинцев. Помните, Порошенко обозвал кого-то, когда вот во время Евромайдана есть видео, где он кого-то сукой православной обозвал? Ну, не уверен, что он там кого-то... Он сам же православный вроде был, по крайней мере. Ну, это видео есть в доступе. Может быть, не знаю, это все как бы не об этом надо говорить. Значит, вот следующий момент, который очень важен. И вот сегодня Владимир Владимирович как раз на переговорах с Меркель, значит, на пресс-конференции, он об этом сказал, что мир не должен забыть эту историю. Значит, ну, мы должны добавить, что вот после 2 мая в глазах русских Европа потеряла, или Запад в целом потеряли моральный авторитет свой, который реально у них все-таки был. Потому что при советской власти Запад там, был за много лет идеализированное какое-то. Ну, он и накопил реально этот моральный авторитет. Действительно, он вел себя лучше там, да, по многим там позициям, чем как бы наш. Ну, куда деваться там, да. Значит, по крайней мере, там, тот же Голодомор там не Запад устроил, да. Значит, много других было всяких там, значит, дел не очень хороших. Поэтому люди воспринимали Запад, ну, в какой-то степени идеализированно. Ну, это базировалось, да, на определенной истории. То есть это не просто так, это с неба упало, там кто-то там внушил. А это все-таки действительно были какие-то, значит, ну, шаги Запада, которые, значит, создали определенную там моральную позицию для них. 2 мая она полностью испарилась, потому что, слушайте, ребята, ну, как бы, вы должны были определиться, да, вы должны были осудить эти убийства. Ну, они там якобы осудили, ну, как они осудили, что безвоздушное пространство, непонятно кто там кого-то убил, да. Значит, извините, непонятно кто, совершенно понятно, что это было государство, как бы, и приближенные к нему там всякие группировки. Там милицию убрали. Ну, там много чего было, мы не будем в детали влезать. Это, кому надо, в интернете полно этих расследований. Я еще тогда, в мае месяце, значит, ну, поначитался, там, значит, послушал очевидцев, там статьи почитал. Там более-менее понятная картина. Там это не могло не быть. Во-первых, это была четкая часть определенной операции. Эти, значит, с помощью ультрас и такие... Да, свезли фанатов футбола. Да, это все шло там, это же не первый случай был на Украине. Там такие же, значит, попытки, и они более-менее удачные были. И в Харькове было, и в Днепропетровске. Ну, вот помните, с крымскими активистами автобусы... Ну, это другое. А потом вот они, значит, придумали схему и начали так потихоньку с Днепропетровска, там, Запорожье, Харьков душить, как бы, вот этот русский актив, как бы. Значит, именно таким массированием людей, значит, под предварительной подготовкой, созданием численного перевеса. И единственное, где они проиграли, в Донецке. Когда они приехали в Донецк, там тоже был футбольный матч, тоже ультрас, но там им дали там отпор, и, наоборот, их побили, как бы. Поэтому в Одессе это все было по четкой там программе. Единственное, что здесь решили уже перейти к реальным убийствам, потому что ясно, что эти убийства заранее планировали. Что, да это, по-моему, очевидно, потому что до этих событий в Одессе не было убитых. Значит, хотя уже там на Востоке шла война, там, ну, такой, в начальной фазе. Поэтому надо акцентировать внимание на то, и правильно Путин пнул сегодня Запад вот на этой пресс-конференции, что, ребята, там, мы этого не забудем, как бы, да, это ваша слабая позиция, что вы здесь фактически покрываете. Уже 3 года прошло, где следствие нормально? Ничего нет уже, суда нормального нету. Держат в тюрьме там совершенно невиновных людей, в основном даже жертв, которые пострадали. Ну, там 2 у них там процесса идет, и опять-таки можно там не вникать в детали, там один процесс по греческой идет, по столкновению, а другой, значит, по
Дом профсоюзов. Там уже доказанный убийца, как бы никто не осужден, там один чудик, значит, Сергей Ходияк, он убил из ружья на Греческой 3 антимайдановцев. Там погибло 6 человек, ну, 2 считается за Майдан, а 4, значит, за антимайдан. 3 из них убил этот человек из своего собственного охотничьего ружья. Ну и что, его посадили, то, по-моему, пока нет. Прошло 3 года, между прочим. То есть, конечно, все это выглядит очень для Запада некрасиво. И я не думаю, что в России кто-то это забудет. А мы не должны это забывать? Нет, мы не должны это забывать. Но у нас некоторые умудряются это забывать. Поэтому как раз сегодня правильный день, про это лишний раз напомнить, как бы, да, что, ребята, мы ничего не забываем и другим не дадим забыть. Ну, с Меркель там много чего было. Например, Меркель же говорила, что она будет поддерживать борьбу против притеснения геев, чтобы не разгоняли демонстрации. Путин в ответ сказал, что, ну, извините, у вас демонстрации разгоняют с применением слезоточивого газа и дубинок, а у нас, слава богу, пока до этого дела не дошло. Я видел ее лицо в этот момент, оно было такое, мягко говоря, невеселое. Знаете, тут он прав. А я на стороне Меркель здесь, да? Да ладно. Да, я объясню почему. Очень Слушайте, на 1 мая у них разгоняли людей, действительно там разгоняли, несколько человек пострадало, и полицейских. Да, очень хорошо. Или плохо, не знаю. Очень хорошо. Не видел, не знаю, там, не привлекался. Значит, давайте посмотрим на ситуацию реально, да? Ну, например, там первый пункт, это преследование геев там, в Чечне, там, да? Ну, что есть, то есть. Да, ну, слушайте, это для нас это слабая позиция, да? Это слабая позиция. Да, то есть они нас начинают шпынять этой ситуации, да? Значит, этой истории. Нам-то это зачем? Зачем нам эти слабые позиции? Нам что, вот прям вот свет клином сошелся с этими чеченскими геями, да, разбираться? Ну, как бы, ну, в принципе, да, это их право. Пусть они делают, что хотят. Нет, у меня такая. Надо решать свои вопросы страны, как бы, да. В той же самой Чечне там тоже хватает проблем, на самом деле. Значит, ну, я могу понять, почему они там их преследуют, это я их понимаю. В принципе, с точки зрения, как бы, ну, эстетики, да, я больше на стороне там Кадырова и его там этих, значит, товарищей. Но с точки зрения закона и с точки зрения политики, ребята, ну, не надо там подставлять ни себя, ни Россию. Да? Но мы не можем до сих пор признать, что в Чечне особый режим находится. Ну, это другая, это отдельная даже тема, ну, просто не надо такие острые темы, значит, подставляться, да? Вот не надо подставляться. Слушайте, у нас и так кругом одни проблемы. Давайте еще создадим, да? Чтобы нас лишний раз там... Это, понимаете, эта проблема всегда идет торговля. Они говорят, слушайте, а вот вы тут, а вот вы это там, да? Значит, когда есть за что дергать, у нас слабеет позиция, потому что у нас много дыр, там, мы начинаем одну защищать, объяснять, вторую, третью, а в разговоре не получится там 100 позиций объяснить. Вот как же, вот, когда мы, например, говорим про Украину, да? Чтобы с Западом разобраться, не нужно много объяснять. Давайте вот одну историю с Одессой разберем, и Запад будет очень слабый, он ничего не сможет сказать. А что он скажет? Ну, они покрывают убийц. Ну, да, покрывают, да. Что они, ну и что, как они объяснятся? Да никак они не объяснятся. Ну что, чтобы они не сказали, для любого нормального человека, который будет все это слышать. Они носятся своей Сребницей, а про Одессу ничего ни слова не говорят. Да, поэтому их и Путин и пнул, еще раз повторю, потому что это их слабая позиция. Они ничего не могут сказать. Им нечего сказать в ответ. Ну что они скажут? Там, идет следствие, да, ну, ребята, 3 года, ну, отлично, он Боинг 2, да, там тоже 3 года разбираются. Значит, ну там более темная история, но в принципе здесь-то все понятно. Там сразу было с первого там, кадра все ясно, кто почем. Есть видеосъемки. Да, там хватает информации. Они же сами же и снимали это все. По Боингу там меньше информации, как бы до конца все не ясно. Ну, в принципе, тоже затяжка как бы говорит в пользу версии, что это украинская как бы вина, да. Ну, там еще можно как-то спорить. А по Одессе что спорить? Тут все ясно, открыто. Прошло 3 года. Где результаты суда, там, где вот множество даже официальных украинских позиций. Ну, того же Ходияка, в принципе, украинские органы обвиняют, что он действительно убил 3 человек там, да, из своего охотничьего ружья. Это расследовано, это даже никто не отрицает. Ну, а где, значит, наказание? Почему он на свободе? Ну, то есть, понимаете, а когда мы начинаем геев там в Чечне преследовать, ну, отлично, как бы. Потом на любых переговорах нас начинают дергать за этих геев там, да? Да, как бы, слушайте, может быть, как-то займемся делом более серьезным, как бы, да? А более серьезные там вопросы были? Нет, вот второй вопрос, это то же самое с этой демонстрацией, да? Опять-таки, ну, прошла эта демонстрация, ну, да разрешили бы ее.
Да небо бы не упало в Москве на землю, да? Значит, не пошли бы они Кремль захватывать. Я думаю, даже мэрию там не стали бы захватывать. Вот, знаете, Тверская 13, там по пути можно. Вот я там 4 года отработал. Ну, я был в Моссовете, депутатом Моссовета, я сидел там в 5-м подъезде. Хорошее, кстати, здание историческое. Значит, ну, понимаете, как бы, ну, прошли бы они там мимо даже. Ну, плюс даже бы там фонари побили. Ну, и что? Ну, побили бы их, за это бы там задержали. А так вот просто запрещать, потом кого-то арестовывать, потом выслушивать от Меркель всякие упреки. Ну, опять-таки, это мы сами себе, значит, ну, даем как бы повод на себя нападать. То есть я согласен, конечно, что у нас есть свои законы, да? Мы по ним как бы имеем полное право действовать. Но все-таки в случае, где мы знаем заранее, что будет потом на нас наезд, ну, зачем опять-таки лишний раз дразнить гусей? Это совершенно не нужно, мне так кажется. Вот в продолжении того, что вы сказали про демонстрации и про Навального, его недавно облили зеленкой, вроде даже на глаз попало. Вообще такие же акции в свое время проводили эти самые Мазепы на Украине, да, то есть они обливали своих оппонентов, там, регионалов этой зеленкой постоянно. Теперь такую же политическую практику пытаются у нас внедрить. Как вы вообще к этому относитесь? Потому что к Навальному можно относиться хорошо, можно плохо, но вообще заливать лицо зеленкой другому человеку, это, ну, нехорошо. Ну, в общем, это да. не по-европейски. Нет, я с вами абсолютно согласен. Ну, кстати, вот надо завершить, значит, тему 2 мая, Меркель и на фоне Навального. Значит, вот к Навальному можно по-разному действительно относиться. Я многие позиции, которые он высказывает, поддерживаю, потому что у него там основная позиция за все хорошее. Ну, мы тоже, в общем-то, за все хорошее. Значит, ну, если кто-то собирается бороться с Навальным, да, вот все равно кто там, Кремль, там какие-то там патриотические группы, там, кто угодно, да, то есть отличный способ. Не надо никакой зеленки, не надо там ни мармелада, ни шоколада, а есть простой вопрос. Надо его спросить: слушайте, господин Навальный, а вот вы там осуждали убийство, в общем-то, в Одессе? Что-то я не припомню такого. Я тоже не помню. Да, а как вы осуждали? Вот кого вы там осуждали? Просто сами по себе убийство или как бы кого-то конкретно, да? И все, человек поплывет, потому что ему нечего сказать. Конечно, в конце концов, там, когда если начнут его так прессовать, они какую-то там позицию придумают. Ну, пока, значит, я что-то не слышал там, я не знаю этой позиции. Это покруче зеленочки будет. Да. Это реально убийственная как бы тема, потому что даже там, ну, дачи Медведева, они там есть, людей интересуют, не спорю, это интересно. Но это дача, там кто-то там, то ли он там украл, то ли не украл, то ли у него украли. То ли не у него. То ли не он. Значит, это все, конечно, интересно. Я сам с удовольствием посмотрел этот фильм там и слежу за всей, значит, эпопеей с этими особняками. Но в Одессе убивали русских за то, что они русские. И для русских тема жизни и смерти более важна, чем тема дачи там, или там, чего-то еще. С Навальным нужно четко спросить: слушай, парень, ты вроде претендуешь стать президентом, вот ты нам на берегу скажи, ты с кем как бы, да? Ну, ты считаешь, что правильно убивали русских, или это все-таки неправильно? Ты вот на стороне кого? Русских или там против русских? Скажи честно, да? Вот прямо сейчас скажи. И все, пусть ответят, как бы, да? Это будет серьезный ход. А зеленка, ну это издевательство какое-то, опять азиатчина. Да. Ну там ребята, может быть, и неплохие. Я там почитал, там какая-то группа обвиняется, которая эмигрировала вроде там в основной состав активистов там из Украины. Откуда это, наверное, пошла. Откуда взяли эту да, откуда пошла технология. И они там, может быть, действительно, они, значит, недовольны его позицией по украинскому вопросу этого Алексея, да? Вполне может быть. Может быть, у них даже оправданное недовольство. Я же тоже ее разделяю. Я тоже считаю, что неправда. Ну, в политику... Да, но нельзя... Не надо вводить члены вредительства в политику, чтобы у нас тут тоже была гражданская война. Зачем нам это надо? Это опускало. Да, это нас опускает. Значит, это действительно члены вредительства. Это нарушение закона. Это дискредитирует органы, кстати, правопорядка. Это реально дискредитирует. Создает для них проблему, потому что вот сейчас что они должны делать? Они должны отловить этих, значит, активистов, которые вроде бы патриоты, да? И должны их осудить, по идее, если там действительно ущерб здоровью. Ну, он лимоновца, который пофыркал на спектакле, он же сидит. Уже, да? Значит, они, по идее, или они этого не делают, но тогда им будет постоянно предъявлять: слушайте, что вы лимоновца посадили там в тюрьму, а здесь вы вообще ничего не делаете. Или там человек отделался каким-то легким испугом, да? А у Навального там, вот, пожалуйста, справка, он там пострадал. Там, да? То есть это глаз зеленый. Ну, в любом случае это плохо. Дело не только в Навальном, там же таких случаев сейчас много стало.
Значит, это просто, эта практика, она неприемлема. Но она ведет к гражданской войне, да? Ну, она ведет к тому, что наша политическая жизнь становится, значит, на уровень Украины, ниже. которая уже ниже Африки. Да. Ну, не ниже Африки, в Африке Ну, все-таки ниже, хуже. ниже. Ну, в Африке же кто-то говорил, что не будем превращать мою страну в Украину. Ну, как раз... не без этого есть такой момент. Ну, значит, у нас есть возможность этого не допустить. Для этого это должно, вот такие все вещи, они должны встречать осуждение общественности. Нельзя поддерживать такие акции. То есть даже если мы разделяем чувства этих людей, я, кстати, вот, ну, я не знаю, что за люди. Ну, я тоже считаю Навального Мазепа, и я не разделяю его взглядов, но я считаю, что заливать его зеленкой не нужно. Да, заливать зеленкой не нужно, и мне, может быть, даже жалко этих ребят, которые там сейчас попадут под раздачу, если, да, если их там привлекут, это вполне может быть. Значит, их тоже, получается, подставили, как бы, да? Да. Значит, и зачем все это нам надо? То есть это не метод. С Навальным очень просто справиться, так как я сказал. Там, да? Да. Да, почему? Значит, спросите его позицию реальную. Да. Если каждый день там, или там, через день, там, через там, неделю, постоянно при каждом удобном случае его будут припирать к стенке. Вот возьмем одну Одессу хотя бы, да, одну Одессу. Он вынужден будет что-то сказать. Он не сможет уйти от ответа. Значит, а если он скажет, он тогда уже там выберет свою сторону. Если он скажет, слушайте, ну вот я подумал, действительно, сволочи все-таки эти Мазепы, да? Вот я там за них вот 3 года тут боролся, а сейчас смотрю, зря я это сделал, как бы, да? В принципе, они подлецы, как бы, да? Ну, пусть так скажет. Мы скажем, слушай, Леш, молодец, как бы, да, там, уже встал на путь исправления. Что-то не верится. Но... Нет, я тоже в это не верю, но он может так сказать. Почему нет? Может быть, ему куратор скажет, ну все, компания полетела к черту, надо что-то делать, да? Потом отмолим там в Киеве, на коленях приползем, будем отмаливать. По поводу кампании. Сейчас во Франции идет 2-й тур, вот, скоро он уже закончится, и Макрон выступил с заявлением, что он не столько с Ле Пен борется, сколько с Путиным и господином Качинским. То есть он Качинского и Путина поставил на одну доску, хотя Качинский это явно проамериканская марионетка, а Путин все-таки тяготеет к совершенно другим силам. Ну, он имел в виду, значит, что и Путин, и Качинский, они как раскачивают бы, Евросоюз из разных сторон? Не то, чтобы они раскачивают Евросоюз, что они олицетворяют собой вот такой зажим демократии. Ведь поляков сейчас очень сильно критикуют за вот их внутреннюю политику. Что вот они там, значит, оппозицию тоже душат, ну, не так, как у нас. Они СМИ, Конституционный суд. Ну, да, там целый большой скандал, значит, уже там давно он идет, там новые вот эти пришли к власти. И они начали, значит, там довольно жестко себя вести, и их за это там европейцы в том числе. Там ПиС, партия что-то справедливости. Ну, в общем, есть за что их там ругать. Значит, и поэтому Макрон выстроил как бы линию, что вот смотрите, это не просто вот я там с Ле Пен борюсь, а это целая такая угроза в Европе сложилась. Вот смотрите, Путин как бы олицетворение такое, самое такое ясное. Там вот уже на его, значит, путь стал уже Качинский, и вот сейчас еще и Ле Пен победит, вообще что будет, как бы, да? То есть я с ней борюсь, как бы, именно как за свободу против вот такого зажима демократии, потому что это вот все очень плохо. Хотя на самом деле, кстати, Ле Пен в каком-то смысле тоже проамериканская, потому что она против Евросоюза, против евро, а американцы против Евросоюза и против евро. Да? То есть у них есть здесь точка соприкосновения, ну не полностью, я имею в виду, что она там в зависимости от американцев, но у них есть... Я помню, еще когда только евро появился, уже начали появляться американские эксперты, которые говорили, что евро обязательно пропадет, Евросоюз развалится. Но вот сейчас уже после Брексита это становится более серьезным. Ну, даже сам Макрон вынужден был сказать, что мы еще посмотрим, как этот Евросоюз развивать. То есть он тоже так вот высказался не совсем лицеприятно о Евросоюзе, что он немножко не туда зашел, куда хотелось бы. Поэтому это действительно он зашатался. И в этом смысле позиция Ле Пен совпадает со Штатами в каком-то, ну, вот в этом вопросе, да, что, а это главный вопрос значит, для американцев. Говорят, по финансированию есть некоторые связи. Вполне может быть, почему нет, как враг моего врага, мой друг, как бы, да, как известно, да, поэтому все может быть. По финансированию были слухи не только про то, что американцы этим занимаются, были, ну, не слухи, а какие-то документы, что какой-то чешский банк, связанный с Россией, давал ей какие-то кредиты, потому что она
такого наговорила, что французские банки ей отказались давать кредиты? Не, ну французская элита явно не хочет Ле-Пен. Основная, основная группа лидирующая. Там какие-то группы в элите за нее, и достаточно мощные. Но они не могут победить, потому что уже там второй раз там против нее все объединяются. И это говорит о том, что, ну да, вот элита пока не воспринимает ее, а элита все-таки ставит на Евросоюз, ставит на вот это объединение Европы. И, наверное, может быть, они даже и правы с точки зрения французов, там вообще всей Европы. Но вот та конкретная форма объединения, которая вот была с 92 года по текущее время, она не удовлетворяет. И поэтому даже такие глобалисты там, и проевропейцы, как Макрон, вынуждены говорить, что надо что-то менять, и надо будем думать, будем работать как бы над вопросом. Да? Ваш прогноз, кто выиграет? Не, ну я вообще не изучал, значит, расклад сил. Мне кажется, что у Макрона, конечно, большое преимущество. Выиграет он или нет, но это надо быть таким очень глубоко погруженным человеком и очень хорошим социологом. Ну, я социолог, и после Брексита я воздержусь от таких прогнозов. Ну что ж, это было очень интересно, об этом стоит задуматься. С вами был социолог Сергей Задумов и наш постоянный политический эксперт Евгений Эдуардович Михайлов. Это была программа «День ТВ», прямой эфир. Всем счастливо, пока.